Уже практически месяц самой главной темой остается ситуация противостояния между Израилем и Хамасом. Но мы хотели выбрать для этой темы неожиданный ракурс. Это то, о чем в России говорят не так много, а хотелось бы больше. Это то, что в регионах Кавказа, в российских регионах проходят мероприятия, митинги и акции в поддержку Палестины. И несмотря на то, что поддержка Хамаса, ну такая неформальная поддержка Хамаса фактически сейчас это линия, которую проводят российские власти, российский МИД. Вот эти митинги, которые происходят на Северном Кавказе, они очень часто разгоняются полицией. Мы бы хотели обсудить эту тему с первым нашим гостем. Это социолог и исследовательница Северного Кавказа Ирина Костерина. Ирина, слышите ли вы студию? Да, привет всем, слышу вас отлично. Я хочу задать, возможно, наивные или очень простые вопросы. Вы не обессудьте, и это то же самое я адресую послание нашим зрителям. Скажите, а почему, в принципе, объясните нам, жители Северного Кавказа поддерживают Палестину? Это не новая история совершенно, потому что было уже несколько других прецедентов, когда в мире что-то обострялось, связанное со странами, где большинство населения мусульмане, или что-то другое происходило. И, как правило, жители Северного Кавказа в тех республиках, где распространен ислам, они чувствовали как бы свою принадлежность к этому конфликту, потому что это воспринимается, что все-таки это нападки именно на мусульман, и нужно каким-то образом проявить свою солидарность, да, потому что мусульманская умма, она не имеет для людей, живущих, например, на Северном Кавказе, государственных границ. Это именно общая религиозная идентичность, общие ценности. Ну и текущий конфликт, конечно, на Ближнем Востоке, он беспрецедентный, такого не было обострения там полвека. Естественно, что это вызвало очень сильную реакцию. И у меня тоже, я смотрю там, на мои соцсети, буквально все люди, очень много людей, моих знакомых с Северного Кавказа, так или иначе сейчас включились в обсуждение этой повестки. Даже те, кто раньше никогда про это не высказывались, сейчас там либо флаги вешают у себя на аватарку палестинские, либо какие-то там перепощивают штуки, но это очень-очень обсуждаемый конфликт сейчас. Ирина, скажите, пожалуйста, вы сказали, ваши знакомые, вот они включились в обсуждение вот этого конфликта между Израилем и Палестиной, а есть ли люди, которые в этой ситуации выступают на стороне Израиля или хотя бы вот осуждают то, что сделал Хамас 7 октября? Но эти люди не высказываются публично. Я обсуждала это с несколькими людьми, которые скорее за такую позицию, что мы не знаем окончательно, что произошло, особенно в связи с больницей в Газе, да, потому что есть разные версии, там, что и почему это было. И, как правило, это люди, такие вот глубоко рефлексирующие, им эмоциональные высказывания такие кажутся не самым правильным способом реагирования, но публично эти люди не высказываются. Я знаю от нескольких человек, что это очень острая тема, и люди сейчас просто ругаются очень сильно, поэтому если кто-то скорее вот за такую версию, что конфликт сложный, в нем нет черного и белого, в нем очень много, в чем нужно разбираться, эти люди просто не высказываются, потому что их не поддержат и точно набегут там хейтеры, тролли, и, в общем, будут очень эмоционально забрасывать всякими словами там и в соцсетях, и лично я знаю, что люди это сейчас не обсуждают, если у них такая позиция. Да, Ирина, очень знакомая картина. Почему, по вашему мнению, полиция стала разгонять эти акции? Я разверну этот вопрос. Вот условно мы обобщим. Вот, значит, Израиль — это друг США. Значит, для России Израиль — это враг, а значит, палестинцы, Палестина — это наши друзья. Казалось бы, нужно давать зеленый свет на поддержку этих акций, но вдруг в Дагестане эти акции разгоняются. Почему? Слушайте, я ни разу не специалист по Ближнему Востоку и по российской сейчас политике, но мне так не кажется, что Россия заняла однозначную позицию. Я не вижу, что Россия однозначно за Палестину.
Несколько высказываний было от крупных там государственных политиков, что у нас в Израиле живет много соотечественников, поэтому там вот нужно относиться к этому аккуратнее. Про полицию, ну, вообще-то митинги, которые были в Дагестане, это не согласованные митинги. Ну, в России не разгоняются путинги, а несогласованные митинги, понятно, должны разгоняться, потому что если посмотреть еще, кто в них участвует, но в Дагестане все-таки большая история противостояния мусульман-салафитов и правоохранительных органов. И в данном случае я видела, что повестка этих митингов была не только исключительно палестинская, но несколько там активистов, правозащитников, они привнесли местную проблематику про то, что в регионе есть политзаключенные, про то, что вот есть несправедливо осужденные, про то, что есть полицейский произвол. Поэтому как бы, ну вот, тут смешались несколько повесток, и, конечно, в Дагестане, да, полиция среагировала так, что надо разгонять. Но, например, в Чечне были организованы коллективные молитвы самим Кадыровым, и это же другая совсем история. Это была одна из этих вот крупных молитв, она была в тот же день, когда в Дагестане был митинг. И таким образом получается, что в двух соседних республиках очень по-разному власти реагируют на эту повестку. И, конечно же, Кадыров, он себя часто очень ведет как такой защитник прав мусульман во всем мире, поэтому вот он призвал к такому, скажем, мирному способу выражения солидарности, да, но тем не менее это тоже, конечно, была поддержка прежде всего мусульман Палестины. Я бы хотел отметить, что вот на тех видео, которые мы посмотрели перед нашим диалогом с Ириной, все флаги, которые были в руках у вот людей, которые вышли на митинги, это были все-таки флаги Палестины, а не зеленые флаги Шахады, флаги, собственно, Хамаса. Но у меня такой еще вопрос есть. У меня тоже есть знакомые на Северном Кавказе, и они говорили, что вот этот религиозный разлом по самоидентификации, он очень часто проходит по некой возрастной шкале, что есть люди, которые получили очень светское, советское образование, то есть буквально атеистическое, и они существуют в более светской парадигме, чем молодежь, для которой это очень ислам очень важный элемент национального самосознания. Это действительно так или там сейчас более сложная картина? Ну, поколенческая разница, конечно, есть, и действительно старшее поколение, оно либо более светское, либо, так скажем, в более традиционной парадигме ислама. А, например, салафиты – это же в основном молодежь, это молодые мужчины и женщины, и у них другая повестка, она, ну, действительно встроена вот в этот глобальный контекст. Почему я говорю, что эти все сейчас как бы истории, они не взялись только сейчас. Уже несколько раз было, когда мусульмане этого региона выражали очень ярко и эмоционально свою солидарность с мусульманами, страдающими в других конфликтах. Это было, когда был большой конфликт в Мьянме, и там были массовые убийства мусульман Рохинья. Массово тоже северно-кавказские паблики очень массово реагировали на это эмоционально. А сейчас была тоже бурная реакция на Нагорный Карабах. И как бы это тоже свежий конфликт, он тоже на Северном Кавказе именно откликался в религиозной как бы парадигме. Вот. Ну и да, и сейчас я думаю, что двигатели основные вот этих протестов – это молодые мужчины-мусульмане, ну и плюс они действительно очень активны в социальных сетях. Часто у них у многих огромное количество подписчиков, они популярные блогеры, и они лидеры мнений, поэтому они сейчас задают активно вот эту повестку. А вот эти митинги, которые проходили, и акции, которые проходили, особенно в Дагестане, как вы думаете, они организованы снизу или они организованы сверху? Если они организованы снизу, есть ли кто-то сверху, кто прикрывает, например, там, не знаю, начальники местных полиций или чиновники, которые, ну, как бы тоже должны быть на стороне людей, но фактически совершено нарушение, и они вот сейчас должны принимать какие-то решения, наказывать, не наказывать этих людей? Я уверена, что дагестанские митинги организованы снизу, что это абсолютно стихийные такие вот эмоциональные протесты.
и почему, как бы, как реагируют власти. Ну, как бы люди реагируют здесь из разных мест. Стихийные митинги реагируют скорее вот из эмоций, из, ну, какого-то такого сердечной солидарности, сердечного протеста. Власти не могут позволить себе реагировать эмоционально, поэтому как бы они действуют в рамках своих функций, смотрят там, значит, ну, насколько нужно быть осторожными, уже стоит там совсем давить, или пока можно, ну, видите, потому что задержанных все-таки отпустили, да, значит, есть вот это самое главное, установка, что, да, что давить пока людей не надо, что, ну, как бы вот выпустили пар, все, давайте их там выпустим, пусть расходятся.